Всем приветики, мои хорошие, добро пожаловать обратно в Sindri-Box. Сегодня мы распакуем вот это. Мое прошлое видео было достаточно длинным, я попросил вас написать в отзывах, что же было не так, что нужно поправить, исправить или переделать. И я постарался 2 недели для вас грохал своего времени, чтобы сделать красивую студию. Прошлое видео для меня было ржачным, как мне показалось, и многие отписались. И я вообще не представляю, как можно заниматься распаковкой без стёба, поэтому в этом направлении надо будет развиваться. В данный момент я получаю колоссальный опыт во всех сферах моей жизни. И что мы здесь видим? Баночка с йодом. Я ее заказал, чтобы мазать свои укусы от комаров. Кстати, я никогда не знал, что йод бывает бесцветным. Обычно в России, когда мы мажем что-нибудь, у нас такое все желтое остается. А здесь йод бесцветный, и даже есть йод, который пахнет как нашатырный спирт. Вот прям один в один. Это было очень странное открытие для меня. Я получаю колоссальный опыт во всех сферах моей жизни, начиная от проживания совершенно в другом месте, заканчивая развитием своих собственных чувств, познанием в психологии, нейролингвистическом программировании, познании себя. Это очень важно, ребята, развивайтесь. Я прям кайфую от того, что я сейчас делаю в своей жизни, я имею в виду. Ну и, собственно, опыт по распаковкам мне тоже очень привлекателен. Я получаю удовольствие. Я люблю открывать коробочки. Это раз. Я люблю чувствовать интригу. Это 2. Это как киндер-сюрприз. Когда открываешь киндер-сюрприз. Сюрприз. Вот это вообще хрень. Такая интересная, смешная. Это, короче, затычки в нос, чтобы не храпеть. Антиснор. Я не буду ей пользоваться, потому что, понимаешь, это собачья хрень. Но я хочу попробовать. Вау! Игрушечка интересная. Так. Вот эта собачья хрень вставляется в нос, в ноздри, прям посередине носа. И человек якобы перестает храпеть по ночам. Но я не знаю людей, у которых это действительно сработало. Потому что храп идет из-за неправильного положения позвоночника. Ой, она легко открывается, легко вставляется. Интересно. Еще можно как клипсу использовать. Beautiful. Мне понравилась коробочка. Ой, она сломалась сразу же, прям на 2 части. Здесь 1, 2, 3, 4 штуки. 4 вот таких комплекта. Можно их одеть сразу. Если вы живете в Майами, то пишите мне, я вам дам бесплатно вот эту штукенцию. Но вот это я уже знаю, что такое. В прошлом видео я уже распаковывал нечто подобное, но только для другого размера. Поэтому долго заострять свое внимание на этом не буду. Вау! Подарок из серии «Подари своему бывшему». Очень интересной формы. Прикол. Это работает приблизительно вот так. Пиу-пиу-пиу. Пиу-пиу-пиу. Wait a minute. It's a chopper. Ох. Это хрень собачья. Короче, это связка на ключи. Не очень интересная штука. Не буду даже ее распаковывать, потому что я знаю, что ее никто не купит. Люблю, когда открываю коробочку, а внутри еще одна коробочка. Я уверен, что если открою эту коробочку, то внутри будет еще одна коробочка. О! Herba Mama Mullein Liquid Extract. Это травки для вашего питания. Но мне нравится то, что здесь натуральный состав. Нету никакой химии. Нужно использовать 1 каплю 3 раза в день с соком или с водой. Без алкоголя. Не знаю, стоит ли такие штуки пить. Кто пробовал, напишите мне, пожалуйста, есть эффект. Вот коллагеновый крем для лица. Производитель Velution. Вот такие штуки я уже люблю. В составе жожоба, зеленый чай, витамин Е, алоэ вера, кислоты, антивозрастная увлажняющая фигня для лица, для фейса. Сделано в Америке, это даже не китайская. Вот эту штуку я очень хочу попробовать. Все аккуратненько запечатано. С наклеечками, штрих-кодами. Ой, вот такого крема у меня еще не было. Слушайте, он откручивается и выглядит
И выглядит как обычная зубная паста. Пахнет как обычный крем. Такое все мягенькое. Красота. Кстати, ребятки, хочу добавить по поводу кремов свой опыт. Прежде чем их использовать, лицо должно быть чисто, потому что вы должны стереть верхний слой. Жесткий верхний слой омертвевшей кожи для того, чтобы действие крема было максимально глубоко. Иначе увлажнять мертвую кожу нету смысла. Ну, вроде хорошо, неплохо. Я бы не сказал, что прям по ощущениям такая дорогая консистенция. Но все равно приятно, когда сушат, пятку можно помазать. Я хочу поблагодарить вас за репосты, потому что вполне возможно, что кто-то из ваших друзей мечтал купить что-то подобное, читал отзывы на Амазоне или в других магазинах. Вы можете всегда связаться со мной через мои социальные сети. Я есть в Инстаграме. Вы можете написать мне комментарии в Ютубе. Я все еще принимаю отзывы о видео, потому что этот опыт мне очень интересен. Я хочу научиться продавать дистанционно, писать обзоры и получать удовольствие во время этих процессов. Потому что реклама всегда мне была интересна. Я в этой сфере очень сильно развиваюсь. Здесь у нас штука, которую я очень ждал, которая очень полезна будет для меня, находясь во Флориде, потому что здесь сжирают комары. Это Ultrasonic Pest Reject. Пластиковый корпус, внутри что-то содержится, и оно помогает убивать всех насекомых, указанных в этом списке. Так лучше видно. Ее нужно использовать дома, мне это не подходит. Я постараюсь попробовать ее на улице, и на улице у меня она не сработает, потому что эта хрень вставляется в розетку. Печалька. Кто не знает, это американская вилка. Здесь есть 3 вида вилок с 3 штекерами. Один штекер большой, другой маленький, и вот такого вида. Не знаю, ничем не пахнет. Дома я ее использовать не буду. Если, кстати, вы хотите избавиться от насекомых дома, покупайте ракетку. Вот это вот такая ракетка, как играть в теннис, она с электричеством. Нажимаете на кнопочку и убиваете все, что летает. Если вам надо, вы хотите попробовать, свяжитесь со мной, я вам передам вот эту штуку бесплатно. Самовывоз. Ну и самая интересная коробочка на сегодня. Это настольный кондиционер. Вы можете даже заказать на свой никнейм, и вам придет посылка. Это мой никнейм Синдри. Синдри Прод переводится как Синдри Продакшн. У меня есть продакшн в разных направлениях. Продакшн — это производство. Я занимаюсь производством видеоконтента. Вы можете перейти по ссылке на мой YouTube канал, посмотреть, каким опытом я с вами поделился. Также вы можете найти меня по этому уникальному имени в Инстаграме, ВКонтакте, на Фейсбуке и в Ютубе, используя хэштег Синдри Бокс, как эта распаковка. Ревизоры ЖКХ, вы узнаете меня как активиста, который боролся с управляющими компаниями и гонял госжилинспекцию. Что там у меня еще? Синдри PC, что переводится как персональный компьютер. Там я делюсь с вами опытом, как обезопасить себя при работе в интернете, и показываю, как переустанавливать операционные системы в 2 счета. Он какой красивенький. Инструкция и подставки для яиц, чтобы это все не разбилось. Шнурок. USB. Он подключается через USB. Ой, какой маленький. Нет. Ой, я люблю электронику. Присылайте мне электронику. Вот эти крема мне не очень интересно, а электроника прям вообще люблю. Все запечатано, все заклеено. Я выставлю этот прибамбас на Facebook Marketplace. Вы сможете купить его в 2 раза дешевле, чем новый. Мой от нового ничем не отличается. Я вам на видео показываю, как это все выглядит. Вот тут фильтр даже есть такой, бумажный. Сзади разъем micro-USB. Слушайте, это, по-моему, даже не micro-USB, это USB Type-C. Это новомодная прибамбасина последнего поколения. Это не какое-то старье 20-х веков. Здесь, значит, регулируется шторка. Ну и, соответственно, вы можете запихнуть вот это все в ноутбук без розетки, и он начнет работать. Это реально USB Type-C. Я удивлен.
Мощность у такой штуки будет не очень сильная, но для лица вообще, мне кажется, будет прекрасно, если вам постоянно жарко. От любого телефона или электронного устройства, которому нужна подзарядка. Ой, это кнопка, оказывается. Понеслась. Ну вот это прям какая-то супер первая скорость, она не чувствуется. Если вот так к лицу поднести, то чувствуется. Вам эта штука, девочкам особенно, будет полезна, наверное, ногти сушить. Я слышал, что если на ночь поставить такое устройство с ветром в лицо, то вам будет сниться морской бриз. Это правда? Ну вот и все на сегодня. Присылайте ваши товары для распаковки Sindri-Box. Все мои контакты вы найдете в ссылках под этим видео. Подписывайтесь на канал. Также подписывайтесь на мой инстаграм. Там я тоже прикалываюсь. Мне кажется, что весело.